А перед началом видео я хочу вам порекомендовать канал "Страшные истории от Макса". Чувак выпускает интересные видео, но забросил канал, так как понял, что мало просмотров, мало подписчиков. Я его поддержал, мне потом нашел, написал мне ВКонтакте, что так уж и быть, не брошу. Типа начнет через неделю выпускать новое видео. Поддержите, пожалуйста, пацана лайков. У него всего 3 подписчика. Да и просмотров он набирает, что-то не особо-то и много. Дальше смотрите мое видео. В том году на Пасху мама была уже не ходячая, и поэтому попросила нас съездить на кладбище перед Пасхой, прибраться у папы и у бабушки. Похоронены они в разных поселках, и мы, убравшись у отца, поехали на такси на другое кладбище. 10 примерно километров. Уже вечерело, и мы с сестрой старались убраться быстрее, так как надо было еще вернуться в поселок и ехать на автобусе в город. Сестра могилку гребет, а я оградку крашу. Вдруг из соседней могилы послышались глухие удары. Я смотрю на сестру, а она стоит и смотрит на ту же могилу. Глазищи квадратные. Я аж рот открыла. Я подошел поближе. На кресте дата смерти, 20 февраля. И могила еще не растаявшая. Тут снова тот же стук из могилы. Мы с сестрой подхватили сумки и бежать оттуда. Вызвали такси на ходу. Таксист спрашивает, чего у нас лица нет. Мы ему рассказали. Он фыркнул и сказал, что бывает, может труп необеспокоенный. Пошутил типа. Мама считала, что может похоронили кого живым. Все заставляло позвонить в полицию, но дата смерти февраль, а мы были в марте. Что мы сказали стражам порядка? Брат считает, что вы выпили, и нам поглючилось. Но мы не пили и не собирались. Ни мы, ни он. Поминать водкой, когда нам маме морфий колоть, а не на поминок. Я считаю, что это падали комья мерзлой земли. Но сколько раз стояли у таких могил, никогда такого не было. Что это было? Неизвестно. Кстати, в этом году мы с сестрой были на могиле у родителей и у бабушки. Та могила провалилась сильно. Может, покойник сбежал